Большая российская энциклопедия определяет камин как примитивный вид печи, распространенный в традиционной культуре многих народов мира. Стереотипный камин – это очаг, пристроенный или вмонтированный в стену. Камин выполнял несколько функций. Первая, собственно, обогрев помещения в холодное время года. Вторая функция – это освещение помещения. В отличие от печи, топка камина открыта, и огонь освещает комнату. И третья функция – это приготовление пищи и нагрев воды. Для этого над огнем устанавливали специальные решетки и крюки. Там грели воду или в семьях побогаче жарили мясо. Камины преимущественно распространены в странах Европы. Зимы там не такие суровые и затяжные, и мощности камина в принципе хватало для отопления. Появившись у римлян и получив распространение в Европе, со временем камины стали выполнять не только утилитарную, но и статусную функцию. Камин античности и раннего средневековья – это чаще всего простая, а временами и немного грубоватая конструкция из камня, пристроенная к стене. Главная задача камина – обогрев помещения и приготовление пищи на огне. Чаще всего камин пристраивали к одной из стен дома. В замках феодалов камин был в каждой комнате. Замок большой, каменный, комнат много, их надо отапливать. Благо, у феодала был целый штат слуг, часть которых занималась поддержанием огня и приготовлением еды. Истопники, стряпчие и далее по списку. В более бедных крестьянских семьях этим занимались дети. Для традиционного общества характерны большие семьи. Дети – это помощь по дому и дополнительная рабочая сила. Да и не все доживали до возраста создания собственной семьи. Младших детей частенько запрягали на то, чтобы они вставали в 4 утра, а подбрасывали дрова в камин или в печь. К позднему средневековью камин в замке феодала приобрел еще и роль статусного предмета. Пространство вокруг камина украшалось резьбой по камню, гербами, оружием, охотничьими трофеями. Украшенный камин был показателем статуса и достатка феодала, а камины в королевских дворцах Франции или Великобритании – это уже отдельный вид искусства. С развитием инженерного дела камин начал постепенно утрачивать свою главную функцию. Массовая урбанизация и рост городов подтолкнули к появлению новых видов отопления помещений. Ставить камины в многоквартирных домах не очень безопасно, да и с экологией возникают очевидные проблемы. В XIX веке смог над крупными городами был нормой. И дело не только в заводах и фабриках. Многие дома и домовладения все еще отапливали углем, а густой дым мог несколько суток закрывать город от солнечного света, если стояла безветренная погода. Даже в XX веке, когда уже существовало газовое отопление, такие инциденты возникали. Например, в декабре 1952 года Лондон на несколько дней был парализован. Так называемый «великий смог», вызванный использованием угля для отопления и генерации электричества, вместе с отсутствием ветра сделали трудным и даже опасным передвижение по городу. Видимость была крайне низкой. В разных странах с разной скоростью, но люди все больше переходили на новые виды отопления. Камины и уголь были заменены газовыми котельными и классическими для нас системами отопления с трубами, насосами и батареями. А в Восточной Европе во многих городах было организовано центральное отопление. В Западной Европе такой подход к отоплению менее популярен. Камины же трансформировались в декоративные элементы дома, придающие атмосферу уюта комнате. В старых домах камины могут разжигать по особым случаям, но функцию отопления они уже не выполняют. В некоторых домах и квартирах для красоты ставят фальш-камины или камины на биотопливе. По сути, спиртовки, которые отдаленно напоминают камин. Есть еще и электрические камины, но это от камина там только название и что-то отдаленно напоминающее камин внешне. Но опять-таки сейчас камин выполняет чисто эстетическую и дизайнерскую функцию, но никак не функцию обогрева помещения или приготовления пищи. Впрочем, не все так однозначно. Камин классического вида трансформировался в печь-камин. В некоторых моделях предусмотрен даже контур для водяного отопления, а иногда даже и целая одна конфорка. Конструкционно это в большей степени металлическая буржуйка с большой дверцей и топки, в которую вставлено жаропрочное стекло. Теперь такие печи производят на заводах, а заказать их можно даже через маркетплейсы с доставкой на дом. Да, они стали типовыми, но зато сравнительно доступными. И пожаробезопасными. Топка-то физически закрыта, в отличие от классического камина, где топка открыта и в принципе туда может попасть что угодно, а искра, вылетевшая из камина, может в прямом смысле
зажечь ваш пол. За условные 50 тысяч вы получаете не только красивый и эстетичный камин, который греет душу и ноги на даче осенью, но и небольшую плиту, на которой можно подогреть чайник, а также дровяной котел. Таким образом, получается совместить приятное с полезным. И у огня посидеть, и дом нагреть.